Итак, всем доброго здоровья. Получилась у меня такая ситуация. Решил я снять коротенькое видео. Может кому пригодится решить проблему. Мои кумы э, решили мне помочь. Змолотили мне, намолотили мне 10 мешков гарбуза. теперь постала проблема его перемить. Треба хорошая тара проблему я решил таким таким способом обычно на такие количество арбузатры хорошая тара полоскаться в двух бальях ну, долго. долго. так что я решил такую себе проблему вот таким вот образом притянув еще одну тележку заслав ее кленкой, пленкой, пленкой и потихоньку набираю воду. Так что такие как вариант решения, проблемы из объемной тары для мытья арбузового насиня. Можно просто ящик сбить и порядок. Бо не у всех. Не у всех я лично копейка куплять. Что-то что объемное. Так что всем спасибо. Всем пока. До зустрічи.